Добрый день, в эфире Толковый печник. Ну, тут ситуация оказалась более серьезная. Вот. Ну, во-первых, видите, сопли какие висят. То есть, как бы, глины куски выступают. Вообще не швабрилось, в принципе, внутренние каналы как таковые. Вот. Соответственно, сажи налипло много. Ну, тут ситуация более серьезная, чем я думал. Я думал, есть какой-то... Вот, смотрите, топка, и прямо здесь пламя бьет сюда и поднимается по подъемнику первому. Естественно, что температура тут офигительная, так как футировки нету. Вот. Ну, а кирпич облицовочный, соответственно, ну, сами понимаете, что происходит с складкой в такой ситуации. Вот. Ну, соответственно, и расперло, и потрескалось. Начинает бивать, ну, кирпич вот этот облески, он лопается. Ну, по нему просто кияночкой тык-тык, заехал, он уже тык-тык и полопался. То есть очень трудно отбивать, тут есть как бы... Ну ладно, будем продолжать работу. До новых встреч.